З поверненням на фінальне зважування третього тижня. Щоб зіграла ставка Романа, червоні мають скинути 26 кілограмів. Лишилося зважитися останній учасниці Анжелі. Ставай. Її результат буде подвоєм. Якщо жінка скине менше трьох кілограмів, її команда програє на прошлої неділі. Тиждень... Вы весили 154 килограмма. И сейчас вы весите ниже, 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 пожалуйста, ниже, ниже. Нужно поставить ниже. Брэдди – пять. Вы таки угадали. На ноль никто не надеялся, вообще ноля не ожидал. Мы попали из десяти в десять, как говорится. Я просто орала не своим голосом. Я бы никогда не подумала, что 42-летняя женщина в возрасте, абсолютно состоявшаяся мать 19 сына может так орать и выдавать такие эмоции. Це ж невероятне, звісно. Мені дуже не понравилась реакція синей команди. У мене просто була злость дика. Звращайтесь, команди. Ви да, вгадали, звісно. Блин. Я все зрозумів, що це щось буде не то, бо тому що я навіть побачив, як Анджела йде, я спостерігаю за кожним членом команди, як вони йдуть по тих сходинках, ззаді дивлюся. О, він скинув. Вона скинула, але Анжело подивився, мені вона здалася більше як, того, як тої неділі, як я на неї подивився. Отож, ми маємо 20 проти 21 Червоні. Ви не подолали цифру 26, яку на ставках поставив Роман. Зараз до результату вашої команди будуть приплюсовані додаткові три кілограми. Наразі ми маємо мінус 18 у червоних мінус 20, у синіх. Але, як завжди, результат зважування вирішать відсотки. Червоні у відсотковому відношенні цього тижня ви скинули відсотка. Сині на цьому тижні ви скинули. Одну п'ятдесят відсотки. Спасибо, тренер. І ви перемогли. А коли ми увидели проценты, це було невероятно. Просто взрыв емоцій, команда просто віжала. Може, було не сказати некрасиво по отношению к красным. Но кто нас може за це судить? Я думаю, ніхто. Що ти мені скажеш, якщо ми програємо? Якщо, якщо ми програємо, ти за це забудь. Нема такого слова програми. Нема такого з того. Анжела і Марта. Ви скинули найменше. Ви маєте рівну годину, аби довести команді, що саме ви маєте залишитися на проєкті. Я бажаю вам зважених рішень. Побачимося. Нет, я думаю, идти не готова. Я не готова идти домой. Никто из нас не готов. Никто не заслуживает того, чтобы сегодня идти. Марта и Анжела – усидкой за кімнатою. Проживши два тижні разом, и стали подружками. Сегодня я задала Анжеле вопрос. говорю, Анжела, ты можешь предположить, что вот мы с тобой попадаем в номинацию? Что мы будем делать? То, что именно кто-то из нас должен уйти, это, конечно, катастрофа. За мой лишний вес мне критиковали мои близкие. Ну, они думали, что тем образом, что они могут меня обидеть. Я очень люблю своих родителей, но были такие моменты, они всегда шутят, когда открывал холодильник, они говорят, жир про мясо комбинация крови. Когда говорили, что марта, посмотри, во что ты превратилась, у меня нет полных друзей, никого. У меня все, все худенькие, красивые. Я знаю, что они меня реально стесняются. Поэтому последние два года я перестала выходить из дома. Вообще. Есть, когда мне нужно было, я заказывала такси она считает, что ее угнетают, там, друзья, родные. Но мне кажется, она реально сильнее, чем она думает. Я посчитала нужным сказать свои мысли. Два года назад просто я лежала. Я лежала и жалела себя, я лежала и говорила, на меня не так смотрят. Я не пойду туда, я не пойду сюда, потому что меня угнетают, меня обзывают. В транспорте меня не сажают, маршрутка не останавливается, потому что мне негде стать. Понимаешь, мне тоже было больно. Но когда-то я услышала классную фразу. Мнение этих людей не застелят мою кровать, не накормят моих детей или моих родных и близких, не сделают за меня уборку. Мнение этих людей ничего не значит в моей жизни. Это пыль. Марта как человек молодой, как девочка, которая, в принципе, целеустремленная. У нее все получится. Она тоже очень сильный человек. Ребят, я, мне 37 лет. Я всю жизнь все всегда тянула на себе. Так что я хорошо знаю, что такое сгруппироваться, идти дальше. В этом плане за меня можете не переживать. Просто я считаю, что мне реально рано отсюда уходить, потому что вы вселяете у меня каждый день огромный стимул зайти в этот спортзал. Я его проклинаю, я его ненавижу, но только из-за вас я стою и иду туда. Пока так, мне рано отсюда уходить. Я не хочу возвращаться в этот ад, в котором я жила, в котором у меня одни руины. Мне рано туда возвращаться. Ну а рано или поздно и так и так дома э, по любому появишься. Что будешь об этом? Я тебе говорю, что мне рано возвращаться, у меня еще нету той силы. Я ще не набрала те ті обороты. Только ви мене, кожен з вас, кожне утро туди толкаєте морально. Подимайте мене за И Я йду туда, хочу, не хочу, но я йду туда. Тому що перший крик її був. Зачем ти так много поставил и какой ціною сбрасывать?» А виявляється, вона ніяку ціну не вставила в цьому. Якщо чесно, я вважаю, що мені дійсно немає за що відбачатися. Ми виграли у ставці, але ставку меншу, як 20 тих кілограмів, я зробити просто не міг, бо це б мені не дозволило ні совість, нічого. Моє міння залишається тим, же. я своє міння не поміняла. От була допущена ошибка, яка стоїть зараз мені або марті тільки з ошибки. капитана нашей команды, который заключил пари, не подумав о том, какой ценой она будет достигнута. Анжела – это не, неотъемлемая часть команды. Женщина, которая одна воспитывает ребенка и держит все на себе, то есть ей тяжело. Поэтому как бы мне ее доводы были ближе обговорення завершено. Кому червоні дадуть еще один шанс – Марті или Анжели, Стане відомо за кілька хвилин. Червона команда. Ми вдруге зустрічаємося з вами на голосуванні. Наступний тиждень ви почнете вже у новому складі без однієї учасниці: Анжели, яка не скинула жодного кілограма, або Марти, яка цього тижня втратила лише один кілограм. Хто з них залишить табір, вирішувати тільки вам. Більшістю голосів. Романе, ви не привели свою команду до перемоги. На вашу думку, в цьому винні хтось із дівчат? Ні, на мою думку, винна вся команда. Хтось один тут не винен. Десь в не осознав, що номінація, собственно, за нього. Ні, так красиво кидала ці камушки. легко. Ну я, як сказати, так, як я їм в житті, то я кинув монетку. Анжела Герб, Марта Копійка. І на кого попало, я закрив очі, і відкрив і побачив просто вже на монеті. Оце ім'я. Вони для мене дві однакові. Мартусь вибачай, а Анжело для тебе я даю останній шанс. Марта. Проти вас один голос. Андрій. Голодный расчет мне сказал, что это Анжела. Вот есть Анжела, которой есть действительно травма, которой 37 лет, и есть Марта, которой травмы нету, и вот ей 20 копеек. Я думаю, что Марта слетит намного больше. Для команды я считаю, что это будет верное решение. Анжела, и против вас один голос. Анжела. У меня выбора нет. Себя я назвать не могу. Итак, Марта, против вас два голоса. Один голос против Анжелы. Кристин, на первой неделе ты проголосовала против Анжелы. Давай узнаем, против кого Отдала свой голос сегодня. Я думала, что пусть Анжела хоть два килограммчика, те, которые умножатся, и мы приблизимся к цифре, которую э, капитан поставил на кон. Когда Анжела вот, ни, никуда не сдвинулась э, по сравнению с прошлой неделей, но это было все. Я голосую против Анжелы. Прости меня, пожалуйста. Анжела, два человека хотят, чтобы сегодня вы покинули лагерь и отправились домой. Вам есть что им ответить? Я приму любое их решение. Так, значит так. Акцент. Я поставила себя на место. Я дочь, я возвращаюсь к родителям. Я поставила себя на место Анжелы, я родитель, я возвращаюсь к ребенку. То есть это совершенно два разных груза. Поэтому сегодня. Я хочу дать шанс Анжеле, поэтому я голосую против Марты. Марта, против тебя три голоса. Твое положение становится опасным. Умберто, теперь твоя очередь озвучить свое решение. Я в голове перебирал эту всю картину, что Анжела рассказывала, что вся жизнь ее до этого момента была руины одни, и трудно ей в жизни было. И Марта говорила, что там ей два года осталось, чтобы ребенка завести. Да, да? Я думаю, что я сделал правильно, что дал шанс Марте. Я детей обожаю, вот из-за этого я дал марте шанс потому что дети это цветы жизни. Анжела не держит думая на меня зла за того что я про нее проголосовал Анжел против вас с Мартой пока одинаковое количество голосов осталось проголосовать троим участникам красной команды марта Я очень люблю этого участника но у меня не было выбора. Анже, я тебя люблю. Тебя тоже. Анжел, против вас четыре голоса. Люб, от вас сейчас многое зависит. На обсуждении меня Анжела убедила больше, что ей надо остаться. Но когда ты идешь, и за тобой ребенок, тебе идти э, не легче, но ты идешь увереннее. Озвучьте свой выбор, пожалуйста. Жалко. Юрочка, твой выбор уже никак не повлияет на ситуацию. Анжела, против вас пять голосов. Це значить, що вашого т'їзди з лагеря жила меншинство жаль. За хвилину у постшоу. Дива, що відбувається на ваших очах. Як змінилася Анжела після вибуття з табору. І сюрприз від переможця другого сезону x фактора чоловіка, який співав на одній сцені із легендарною групою Квін. Виктора Романченко. Анжелочка, наступила минута прощания. Да, как не прискорбно, да? Вибуття з табору Анжелу продовжить підтримувати команда зважених та щасливих. Вона займатиметься в найкращій спортивній залі. На постійному зв'язку з нею будуть тренери, дієтолог та психолог проекту. Фінальний результат схуднення Анжели ми побачимо у грудні у прямому ефірі. дякую, що, що... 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 Ти мені Такого з гарячого плеча більше нічого не рубав. Хотелось бы сказать Роме, что в следующий раз, когда он будет делать ставки на человеческие жизни, он был бы поаккуратнее. Потому как это люди. Я твердо уверена лишь в одном, что я не отступлю. С этой дороги я не сойду. То есть я буду идти до конца, до финала. Украина, когда ты меня увидишь в следующий раз, ты будешь очень сильно поражена, потому что перед тобой будет стоять совершенно другая Анжела. Это будет уверенная, блестящая, красивейшая, похудевшая, обалденная Анжела. Ну, серьезно, удивиться будущему.